Виж как така кумен и тъй. И твоето също трябва да стане същото. Давай, давай, дрова, посмотри, как тепло, все комнаты отопятся. Заходишь, так тепло, вообще, как будто уютно, прям как дома. Женщинами. Им было очень интересно, чем я занимаюсь, моя профессия. И когда я говорила, где и кто, что и как, с большим интересом, с большим любопытством они смотрели. Я думаю, что дело-то должно пойти. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья. Болгария, Росиново. Ноябрь месяц, конец ноября. Петухи кричат круглый год. Коты ходят к нам в гости, не спрашивая приглашения. Ну, а мы их подкармливаем. И вот, жизнь в Болгарии. Петухи, коты. Только что Иван проехал на своей бричке с осликом. Вот. Красимир ходит со своими баранами. Райна имеет своих целое небольшое стадо козлят с козами. Вот такая жизнь в Болгарии. А мы тут решили соседям раздать рождественские подарочки небольшие. Еще с Берлина мы привезли. И вот перед тем, как уехать, мы решили пройтись. Живка, Райна. Если Штефан дома, то ему отдать. Если нет, то, может быть, кто там поближе будет еще. Вот такие небольшие такие рождественские подарочки. Или на Новый год, смотря кто что отмечает. Шоколаде. Шоколадные конфетки. К сожалению, что Райна у нас ногу свихнул. Подвихнул, да? Да. Подвихнул. Подагра. Подагра? Страшная болезнь, да? Много боли. То дето еде много месо. Из-за того, что мясо кушаешь много? Да, не трябва да едем. Ну вот, конечно. То изядя. Ой, сколько много котков. У нас тоже. Да. Вот, давайте это чай. Да. И давай, здоровый будь. Сегодня уезжаем, Да. поэтому... Ти запали ли печката, бе? Нет, не запалили. Защо не запали, бе? Потому что там надо еще... Я хочу у тебя посмотреть, как сделали. И там надо... Смотри, есть такое-то в стенку, а потом трубу. Ти си гледаш? Сейчас посмотреть? Ну давай сейчас. Но все равно мы уже не успеем. Не дей затваря. Но я хоть посмотрю, да? Тя печка стана един месец. Не можеш да я направиш, мама. Воу. Не видно так. Виж моето колко малко, бе. Виж как така кумен и тъй. И твоето също трябва да стане същото. Ну вот такой у меня есть. Вот такой Да. круг. Да. Вот такой. Но у меня шатается, бегает туда-сюда конструкция. Я такую длинную 50-ку взял. 50-ка, у меня есть 50-ка. Да. Но у меня шатается все. Ами аз ще направя, бе, мама. Ну вот надо направить. Ну видишь, у нас времени нету уже. Уже в следующий раз. Ну хорошо горит. Теплое. И, о, и видишь, у нас еще проблема. У тебя тоже обои? Обои. Тапеты. Тапеты. И сколько сантиметров? 20 сантиметров. 20. Ева, ти може малко повече да драпиш. Тогда нам тоже можно 20 сантиметров сделать и все, да? Защото там има голямо разстояние, тук има голямо разстояние. И у тебя, видишь, даже шкаф стоит. Виж този. Ну все равно шкаф стоит же. Ами не може да иде. Трябва да отрежа от тук. Не, ну я понимаю. Но он же не портится. Как новый, вот лак. О, не портится. Нет. Вот Та 5-6 години може би. 5-6 годин можно. Да. Так что, наши дорогие зрители, которые нас смотрят, смотрите, всего лишь здесь, ну 20, да вот мой 10, 15 сантиметров от стенки, ну может быть 20. И даже мебель стоит в 30 сантиметров, 25. 35 Но здесь может быть больше 30, 40 может быть. И все, она работает спокойно.
Это самая главная проблема у меня была. Ну ладно. О, Новый Opel. новый Opel Kadett. Opel Kadett. Кстати, здесь тоже газовое оборудование поставил. Райна, а открывается, нет? Нет, только ключа. С ключом. Ну ладно. Такой маленький баллончик, небольшой. Той-то сколько, 50 литров? У меня Да, 55, ну можно заправить 45. да. А у тебя заправляет 25. 25. 25. Да. Маленький баллончик стоит. И вот и 400 евро, да? 800. Ой. А, лево. За 25 лево. За 12 евро полный баллон. Да. А сколько стоило оборудование поставить газовое? Баллон. Баллон со всичкото 800 лева. 800. 800 800 сотен. Угу. Нов баллон, всичко ново. Сичка нова. Ну вот так вот. Ну ладно. Пойдем мы. Не хочу уезжать. Сега там не е стая, трябва да е топло, бе. Наташка като седне да е топло, там студено. Вие се отивате у леглото. На топло там. Но мы электричеством топились. Ама има много дърво, бе, много дърво има. Режь. Будем, видишь, я же лестницу делал, кафель, плитки ложил. Да. Много времени ушло. Вот в следующий раз я вот уже буду не плитку ложить, а уже будем дрова делать и так далее. Да. Дрова готовить, печку затопим. Теперь я уже буду билет искать новый, Ама сега чтобы може да приехать. запалиш печката, като отвориш вратата, навсякъде топло, бе. Ну, согласен, весь дом можно оттопить. Эх, может быть, я зря все это затеял с этой лестницей. Илана сам що заинтересовался. Ну вот так вот, еще раз. Еще раз. Как мне сказал сейчас Райна. Давай, дрова. Посмотри, как тепло. Все комнаты отопятся. Как только запалишь этот камин, сразу у тебя все будет тепло, хорошо в доме. Что ты там греешься? Ну, вы же слышали, да? Кто знает болгарский язык, сразу же можете понять, а кто не знает, как я, допустим, можем догадываться. Ну, суть-то была понятна, то есть для всех, для меня тем более. Вот, так что вот так вот. А я занялся вот этой вот плиткой, у меня была идея фикс, я ее как бы всю почти сделал. Мы сейчас еще можем пробежаться, посмотреть, как это все выглядит. Ну вот так вот. В следующий раз я, конечно, больше времени уделю для того, чтобы заняться камином. Ну просто хочется уже, да, захочешь так тепло, вообще как будто уютно, прям как дома. Доброго всем болгарского денечка. Сегодня такая погода, ну, несколько грустноватая. Я такую погоду называю грустной. А она грустная по той причине, наверное, потому что приходится в этом году, скорее всего, прощаться с Болгарией, да. И от этого становится грустно, и от этого становится как-то даже не по себе. Ну что ж, это жизнь, да, и она идет своим ходом, своей чередой. И хочется сказать, что чем больше вот мы приезжаем сюда, насыщаемся, впитываемся, пропитываемся и понимаем, что да, скорее всего, что это оно свое, стало своим, стало родным. И как-то даже уже, так сказать, все такое свойское. Вот, поэтому, дорогие друзья, конечно же, расставаться всегда с этим своим свойством всегда тяжелее, чем сюда приезжать. И вот практически прошло уже теперь сколько? Прошло уже теперь, наверное, 2 года будет скоро, как уже у нас эта недвижимость, эта деревня живет вместе с нами. И все больше и больше втягиваешься, присыхаешь, пускаешь корни. И, ну, понимаешь, конечно, что есть плюсы, везде есть свои минусы. Что, конечно же, если сказать, что это легко и просто, нет, не легко и не просто. Начинать вот с того, с чего начали мы.
И тем не менее это все возможно. Ну, наверное, надо просто знать, для чего ты это делаешь, зачем ты это делаешь. И тогда все становится понятным, находятся силы, находится, ну, в общем, находится та самая энергия, которая помогает параллельно своей работе, той по месту жительства, и находить время, находить средства для того, чтобы сюда приезжать, делать свою работу и еще от этого кайфовать, балдеть, насыщаться с новой энергией. И вот это и есть жизнь. Приятно, конечно, осознавать, что эта жизнь связана с вот этим местом, с этим домом, видеть, наблюдать, созерцать, как дом улучшается, как он оживает, как он прихорашивается вместе с тем трудом, который мы в него вкладываем. И вот даже эти вот четвероногие друзья, которые, ну, теперь просто постоянно собираются, да, и ожидают тоже утро, обед, вечер, они уже тут как тут приходят за тем, чтобы покушать. Ну, и это тоже часть этой, так сказать, болгарской жизни. И вот уже совсем немного, и за нами подъезжает такси. Мы сейчас собираемся в путь-дорогу туда, в Германию. И уезжаем для того, чтобы снова вернуться с новыми силами в новом году. И для того, чтобы в конце концов вернуться, начать прочищать, вычищать, настраивать этот участок. И, конечно же, ну что хочется сказать. Ну что, осенняя пора, канун практически уже теперь нового 2025 года. Что ж, большие планы, большие надежды на 2025 год. И самое главное, это, конечно, это чтобы был мир во всем мире, чтобы это небо было грустным только вот от природы, от того, что тучки, ну это же нормально для природы, если есть тучки. И чтобы была жизненная энергия, здоровье, а все остальное сделает ручки, сделает желание. И я знаю, что природа нас, конечно, за это отблагодарит. Жду с надеждой Нового года. И, конечно, все эти планы, которые были насчет этого года, насчет 2025-го, то, что касается и косметики, и массажей, все это, мне очень хочется все это попробовать, все это внедрить сюда. И я даже скажу, что вот приятный такой небольшой опыт, который я здесь заметила, я говорила здесь в вашей банке с людьми, потому что с женщинами, им было очень интересно, чем я занимаюсь, моя профессия. И когда я говорила, где и кто, что и как, с большим интересом, с большим любопытством они смотрели. Я думаю, что дело-то должно пойти. В общем, планы есть на 2025. И, как я и говорю, самое главное, дай Бог нам всем здоровья и мира.